кто вокруг нас родственная душа. Это родственная или дружеская, а какие у вас были пересечения в прошлых жизнях, а были ли они. Это очень увлекательно рассматривать всех своих знакомых, что вы запланировали для себя, это прям совсем в идеале, на эту жизнь. У всех есть родственные души. Они просто их не видят. Родственные души могут быть ангелами-хранителями в том числе, они могут помогать, они могут наставлять, они вместе планируют воплощение, они прям поддерживают друг друга, вот такая прям вот родственная близкая команда. Очень хорошо друг друга чувствуют, все слабости и все как бы плюсы и все минусы. Понимаешь друг друга с полуслова. Четко понимаешь, что ты и вот это он, и вы практически как одна душа. Бывает, всю жизнь вспоминают про этого человека, всю жизнь просто, что вот такой был. Ближе-то вас, роднее-то нету больше никого на этой планете. И что вот так вот вести друг по отношению к другу, ну, это дикая неосознанность и растрата своего высочайшего потенциала. Дорогие друзья, привет! У нас сегодня в гостях Данила Григорьев, который уже много раз был на моем канале, вы его очень любите, я его тоже очень люблю. Один из самых мощных практиков, которых я знаю. Вот. И сегодня мы хотим раскрыть для вас тему, которая вам очень откликнулась, судя по вашему отклику на видео «Кто ты там?». Мы сейчас прикрепим где-нибудь обложку. Это тема родственных душ. Потому что сейчас еще тоже я вижу, что и в целом в поле такое время, что моменты кризисные многие проживают. Вообще в мире сейчас непростое время. И многие ищут поддержку, но не всегда находят. И вот эта тема родственных душ, да, не просто те люди, которые нам близки в этой жизни, а те, с кем мы связаны на уровне духа, с кем мы договаривались перед воплощением, что мы будем проходить здесь какие-то этапы. Вот об этом сегодня хотим поговорить, поэтому оставайтесь. Всех приветствую, дорогие друзья. Для вас, возможно, прошло некоторое время, для нас прошло 5 минут от записи предыдущего видео. Это прям вот прямое продолжение нашей беседы по этим самым, да, по опыту самадхи, по России. Вообще, как-то нас так унесло куда-то там в разные темы. Опять же, если у вас будет на то желание, если этот ролик выйдет, соответственно, да, после вот того, я думаю, он выйдет все-таки после, как прямое продолжение, вы тоже где-то, наверное, вот здесь вот что-то такое отыщете, да. Алина постарается, выложит куда-нибудь. Кто-то постарается ссылочку. Кто-нибудь постарается смонтировать, да, хорошо. Вот. Родственные души. Родственные души – это моя одна из любимых тем, потому что, собственно, вторая ступень в школе у нас родственные души, искра и блоки, личность духа, возраст духа, вот это вот все. Что ты хочешь узнать про родственные души? Потому что у нас накопилась куча информации по этой теме. Да, кстати, действительно, после того еще вот видео про самадхи и Россию, которое мы здесь обязательно приложим, Данила рассказывал про то, как за последние полгода он вышел на абсолютно новый уровень контакта с духом, и не только. И не только, да. Да, и в том числе, я так понимаю, что изменились и твои практики после этого. Да. Изменились глубина захода, глубина информации, которая у тебя есть. И поэтому я хочу вот эту тему родственных душ раскрыть прям вот от и до полностью и глубже, чем мы это уже делали. Поэтому давай все-таки с азов, да? Кто такие родственные души? Кто это вообще? Что это такое? Что за понятие? Родственные души – это души, которые родственные тебе. Ну вот давай, объясни прям по-человечески. Это души, которые приходят сюда, либо не приходят сюда, либо с которыми у тебя наработан большой контакт там, ну и, в общем, которые имеют к тебе прям самое, что есть прямое отношение. Причем, смотри, нам было в свое время интересно. У нас же, опять же, школа, да, одна из самых крупных школ, объективно, на сегодняшний день, одна из самых крупных школ вообще в мире, и, наверное, одна из крупнейших в России, которая занимается вот именно темой духа, высшего я, контакт с высшим я, темой души и так далее. И вокруг меня огромное комьюнити ребят, которые занимаются тем же самым. Та же самая Лера, да, наша с тобой общая знакомая, в общем-то, вот, собственно, самый вообще крупный блог по эзотерике был раньше. У нас был раньше самый... Что, у нас сейчас был, нет? Я не знаю, я не слежу, но... есть. Раньше это был самый крупный блог по эзотерике в Яндекс.Дзене, да, самый популярный. Да, самый крупный, самый популярный. И мы очень много отсматривали души, родственные души, посмертия, всеми видами, всеми вообще техниками, всеми практиками. Это было очень интересно. Да, у Леры вообще большое комьюнити, кстати, раз мы затронули. Я думаю, что мы даже оставим, может быть, ссылку на ее канал. Это вообще отдельный мир, отдельная вселенная для тех, кто хочет глубоко вот это все исследовать. Это очень подходит. Да. Вот.
Я тебя с ней познакомил. Да, спасибо большое тебе за это. Спасибо большое. Вот, кстати, Вы когда прям я очень хорошо, да, так Мы сдружились? мы на первой же нашей встрече сидели, обсуждали наши прошлые жизни во Франции, очень пикантные. Окей. Вот, и вообще прям вот в мой тот непростой период, как раз-таки осенью в Мгм. России, Лера мне очень помогла, и я ей Да, я знаю, очень да. благодарна ей и тебе тоже, что ты так нас свел. Сейчас у нас абсолютное полное ощущение. Вот с ней точно мы уже какие прошлые жизни? Мы 500 тысяч лет друг друга знаем. Я с Мгм. ней гораздо больше, чем с тобой Мгм. действительно провела Мгм. времени. И в Австралии на тонком плане, и в прошлых жизнях мы У прям нас и с вот, тобой ну... были пересечения, но Были, да, да, просто да, с ней мы прям очень много, много, да. очень часто, и это ощущается. То есть это настолько вот такой коннект, что вот, ну, мы как будто и не расходились. Да, да, Вот знаю, это да. моя как бы жизнь до нее, условно, я такая, ну, просто там что-то не пересеклись, а вот и все, А встретились, тут и встретились, да. да. В общем, родственные души — это те души, с которыми ты принял решение а, быть родственным. То есть твой вот этот вот такой вот некий небесный род, он, знаешь как, он нарабатывается. Опять же, я сейчас буду вываливать кучу информации, ты меня как-то Мгм. направляй. Во-первых, я хотел сказать про небесные половинки, вот, про вот эти фиолетовые пламена и прочее, Близнецовые, близнецовые пламена. господи. Мы специально исследовали эту тему. Мы не нашли никаких подтверждений, что у каждой души обязательно как вот Слава тебе, почка вот Господи. такая вот, да, в У две меня эта тема стороны. просто уже вот тут. Вот, что вот у каждой души обязательно должна быть вторая веточка из одного единого росточка. То есть вот если вот так воспринимать эту тему, что вот есть как бы некий корень, и он пустил две веточки. Вот это вот близнецовые Ну, это пламя. вообще ты. Я вот про это уже говорила. Мы с Да, тобой тоже обсуждали, что если это твоя веточка, твой корень, то это не другой человек, это ты, это твой это ты и дух. есть, это твой собственный дух. Тебе не Но надо с ним строить отношения, если это ты. Но вот мы даже Зачем? такого вот не видели, что вот на этапе рождения, что обязательно у каждого духа есть такая вот двойная веточка. Вот не Мгм. видели мы это, ну вот ни с кем не видели. Могу, опять же, сегодня вечером еще раз спросить у Леры, Да нет, я но здесь солидарна с она тобой абсолютно, да. прям, скорее всего, нет. Ну, как бы вот нет, да. Это просто вот, мне кажется, путаница терминов, знаешь, что вот Мо- то, что есть душа, мы сейчас про это Да, проговорим, с которой у тебя часто взаимодействие да, романтического характера, да. это Да, это 100%. есть Но это не близкая твоя вот этот... родственная душа, Вот, близкая да. родственная душа, с которой у тебя часто взаимодействие романтического оттенка. Да. И есть прям очень близкие родственные души. То есть вот условно родственные души — это как бы совокупность душ. Их, кстати, вот прям близко родственных не супер-то много. Их там может быть штук, может быть 10-15. Мы отсмотрели тысячи фотографий и в школе, и просто как бы, да, в процессе написания текстов. Но может быть, ну, 15, ну 20, ну максимум. И то не у всех. У некоторых, например, мы вот их просматриваем в астрале, они там вообще одни. Такое бывает. М. Такое бывает. А у них многие гиды, у них есть гиды, у них есть помощники. Но вот прям вот родственных душ, ну, может быть, одна-две. Они их со временем накапливают. То есть родственные души, это знаешь как, родственники, они со временем накапливаются. Внезапно обнаруживаются какие-то двоюродные там дедушки и дядюшки. Я смеюсь, да, но вот родственники, они прям накапливаются в посмертии, потому что эм, это как вот души, которые, они прям часто воплощались вместе, и у них как будто уже, знаешь, какие-то высокодуховно-кармические связи, вот что-то вот в Мгм. этом духе. Но вот не в плане кармы как чего-то вот тяжелого, а скорее как некие вот вектора, которые ну, много похожего, много схожего опыта, много чего-то вот вместе прожитого. И тогда, если вот этих прям веточек много и завязочек много, то души как бы ближе. На каком-то этапе они прям становятся родственными душами. Они вместе планируют воплощение, они прям поддерживают друг друга. Вот такая прям вот родственная близкая команда. У большинства она есть, у большинства. Мгм. У кого-то чуть больше, у кого-то чуть меньше. Я вот сказал, что, возможно, как бы есть ребята, у которых этого нету. Я хочу себя здесь исправить. Все-таки даже у таких хотя бы одна, Чуть-чуть, но хотя бы есть, хоть да, я чуть-чуть, тоже так но вижу. есть, да. Прям совсем одиноких, но Прям это... это прям очень редкий Вот я даже случай. что-то мне сейчас настраиваюсь, вот опять же таки, мне кажется, что это ребята, кто пришел из других миров, и, И возможно, еще то не еще не наработал, наработал, и да. то к ним часто подтягиваются из Конечно, других и все равно миров. они же просто так никто не переходит. Конечно, Ты да. перешел, у тебя все равно есть команда, которая тебя здесь Команда тебя ведет, адаптирует, ведет, да, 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 поэтому ты да. все равно не один. Просто нет, возможно, таких близких еще, Да, да, но да. какие-то кураторы за Уже тобой уже есть, представлены конечно. 100%. 100%, да.
Вот. И они потихонечку притягиваются и вместе проходят жизнь. Причем, кстати, родственные души не обязательно должны быть воплощены здесь, они могут быть и там, а здесь Мгм. ты, например, там видишь там одну, две, три за всю жизнь. Это вполне себе нормально. Вот да, у тебя есть теория кругов, да, что есть первый Да, круг душ, это второй и практика кругов. У третий. меня нет теории. У меня вообще в школе нет теорий. У меня только практики. Теория вся на Ютубе, да. Теория вся на Ютубе. В школе чисто практика. Мгм. Хорошо, вот практики. Давай вот эти круги опишем, что все-таки сколько людей обычно в первом круге Во втором и душ, в во третьем, втором и в да. третьем, да. Это чисто интерпретационная модель. То есть ты заходишь, если ты заходишь высоко на дух, высоко на высшее я, ощущаешь очень сильно контакт вот там, вот, ты можешь сопоставить две души и посмотреть примерно, на каком они вот расстоянии находятся, сколько у них связи и прочее, прочее. И можно интерпретировать это в систему кругов. Мгм. Опять же, это не теория, это интерпретационная модель, чтобы хоть как-то визуально вообще отличить, кто в каком круге, потому что иначе это будет выглядеть как там у тебя я чувствую, там вот сюда какая-то ниточка идет, она куда-то закручивается, Мгм. а вот у того куда-то вот так вот, ну и все. Ну, что вот это вот, что за шаманизм? С полным уважением к шаманизму, но это вот какой-то псевдошаманизм, это уже не настоящий шаманизм, это уже непонятно что. Вот, и есть система интерпретации по кругам, то есть круг первый, это родственные души, круг второй, это те души, которые как бы дружеские, которые пересекаются, там, общаются, дружат, то есть, но это не прям вот Мгм. родственники-родственники. И круг третий – это условно души знакомые, с которыми ты там где-то что-то в каком-то виде пересекался, там видел на базаре 2 раза, Не, покупал но все-таки, мне хурму. кажется, это наоборот, это, ну, вот как раз-таки не такие истории. А третий круг — это те души, с которыми ты взаимодействовал, может быть, М, даже что-то где-то делал, Ну, но прям вот совсем по по минимуму, да, минимуму, по да. Ну, не так, минимуму. чтобы на базаре вот там, да, мороженое Не, тебе ну, продали. например, на базаре ты покупал хурму всю жизнь у этого человека. Ну, Как вариант, да. может быть, и у вас складывались какие-то отношения, вы чем-то Отношения, да, делились, чем-то да, вот это может чуть-чуть, быть уже да, ближе, да, да. да, Какой-то да. учитель там или, ну, то есть, ну, что-то все равно Да, более но близкое. я скажу так, в третьем круге вот прям много душ. Мгм. Много. В третьем круге самое большое количество душ. Мгм. Даже вот мы для интереса мы брали ребят наших и сравнивали их с какими-нибудь голливудскими звездами. И то мы находили иногда некоторые пересечения в третьем круге. Мгм. В третьем круге мы Кстати, а я тоже находили. даже иногда вижу, хоть я вообще не интересуюсь никогда ни артистами, ни кто там что, Есть но вот есть, пересечения, я да. вижу некоторые, думаю, о, ну точно с Типа, тобой вот что-то было. что-то было, да. Вот. Чаще всего пересечение идет по второму кругу. Мгм. По второму кругу. Второй круг – это круг друзей. Причем у нас вот буквально недавно закончилась очередная группа. Мы с каждой новой группы что-то новое обнаруживаем. В Так, этот что вы раз мы обнаружили? нашли, что второй круг, он вот есть условно близкий второй круг, есть условно дальний второй круг, есть вот это вот так называемое срединное облако, как мы его Мгм. назвали, вот такое вот срединное, то есть вот если вот это вот второй круг, то есть вот есть небольшой кусочек, да, Мгм. значит вот здесь небольшой кусочек, вот здесь, и вот такое вот основное вот пятно контакта. Вот в этом основном облаке контакта процентов, наверное, 70 второго круга. Мгм. Они все вот где-то по центру. Все где-то по центру второго круга. 90% всех ребят второго круга, ну, может, не 90, но прям много процентов второго круга в центре кучкуется. Основная зона. Это неравномерно распределенная по второму кругу, а вот в центре. Так, и вот давай ближе к материи. Это как вот связь с этими людьми второго круга, как она Как ощущается? она ощущается? Это обычно друзья. Обычно Мгм. друзья хорошие, знакомые, с которыми у тебя есть связь, с которыми у тебя есть что обсудить, какие-то контакты есть, какие-то у тебя есть с ними соприкосновения. Вот. В большей или меньшей степени. Там Если бизнес-партнеры, да? бизнес-партнеры Мгм. могут быть, причем это могут быть и даже какие-то враги, Мгм. какие-то вот, то есть все это же самое может отыграться и в обратную Да, да. сторону. Но это все. Родители, вот, кстати, всегда ли это наши Родители чаще родственные всего души? второй круг. Мы Второй круг. отсмотрели кучу фотографий, родители второй круг. Причем, что Братья, сестры. братья, сестры могут быть второй, но могут быть и первый. Мгм. Как раз родственные души могут приходить. Я почему-то почти никогда не видел родственных душ родителей. Мгм. Очень редко. Было Мгм. буквально парочка. Опять же, мы отсмотрели вот сотни фотографий вместе с ребятами. Вот несколько было, но в основном родители – это второй круг.
Получается, что душа родственная чаще не выбирает родитель там и ребенок, потому что, наверное, все-таки для этого нужно некую дистанцию, что ли, держать, как-то так. Но не всегда, опять же, не всегда. Бывает, что и в первом круге. Бывает, что и в Так, и вот первом. хорошо, вот в этом втором примерно с какое количество людей вот у каждого человека? Огромное количество. Огромное, да. Огромное количество душ. Огромнейшее. Причем просто. какие-то могут быть воплощены, да, Какие-то не воплощены, да. Во втором круге много. И чем более взрослая душа, чем мы уже с тобой обсуждали это, да, тем возраста духа, тем больше во втором круге, да. Хорошо, ну давай тогда к самому интересному, к первому кругу. Давай. Вот эти Все вот... просто, видишь, все думают, что они такие вот одинокие здесь. На самом деле, вот мы с тобой уже про это говорили, это прям проект. Каждый человек — это такой проект. Вокруг него столько знакомых душ. А ты ходишь и думаешь, что вот, они меня не понимают, какие-то все они странные. Да ты с этим в средних веках, там, не знаю, сражался с какими-нибудь там с монголами, а с вот этими вообще сам был монголом и сражался уже против тех первых. Да, тут роды и так принимал. далее. Тут роды еще принимал. что-то. И если вот это вот начать все раскрывать, ты вообще себя не ощущаешь Да, да. одиноким, упаси Боже, то есть вообще И нет. вот, кстати, тоже это очень сильно позволяет, ну, у меня, по крайней мере, такой это эффект вызывало, когда я все больше вспоминала о каких-то прошлых жизней, пересечений с разными людьми. Это реально раскрывает сердце в том плане, что ты становишься более терпимее к людям, Да, ты начинаешь людей больше принимать, ну, понимать. потому что ты помнишь, что вот с вот этим вот уже это все проходили, что Да, там да. в этой жизни себя так плохо ведет, к примеру, да? Ну так а в прошлой жизни я вообще там его съел, не знаю, где-нибудь на острове. Ну понятно тогда, почему он так со мной плохо себя ведет. Ну, Ну типа да, того, да, да. да, с врагами особенно, кстати, это То же самое, ты такая, да, понимаешь, история. что там ты там с ними творил, а потом ты вспоминаешь, как вы хорошо вообще общались друг с дружкой там в жизни до, а потом в жизни 5 жизней назад, 10, да. Из-за этого я очень люблю, на самом деле, тему прошлых жизней, особенно вот теперь, потому что это снимает кучу напряжения. Да, я тоже, кстати, полюбила в какой-то степени. Я раньше так скептически относилась, ну, типа, что мне это даст? Ну, вот буду знать я, что я там Оно где-то такое кем-то немножко была. больше вечности добавляет. Да, и больше действительно какого-то понимания пересечений, понимания взаимодействий. Вот я Да. четко, например, когда вижу человека, вот я понимаю, что это человек с прошлой жизни, у меня даже, знаешь, какой-то больше маркер к тому, что, ну, значит, и здесь сейчас нужно что-то проиграть, нужно как-то вот эту кармическую историю дожать, раскрутить, распутать, и желательно гармонично. То есть Гармонично, если оно конечно, там да. где-то не гармонично запуталось, я такая, так, все, пойдем, давай распутывать, давай Да. делать. Чтобы Да. как-то вот все остались довольны в итоге этим взаимодействием. Да, абсолютно верно. Так, ну ладно, давай к первому кругу. К первому Первый кругу. круг, самое Родственные интересное. души. Да. Родственные души. Знаешь, что самое интересное? Например, отношения Так. с родственными душами. Это не самая приятная история, может быть. Потому что родственные души, они очень хорошо друг друга чувствуют. И все слабости, и все как бы плюсы, и все минусы. Поэтому если, например, оба в неосознанности, то отношения с родственными душами может превратиться в адок. Съезд по лестнице. Да, в съезд по лестнице может очень легко превратиться. Поэтому вот многие думают, что там вот, я встречу родственные души, вот мы заживем. Вообще не Но факт. вот вообще, как ощущается, когда ты встречаешь действительно человека с первого круга? Очень сильная связь. Понимаешь друг друга с полуслова. Четко понимаешь, что ты прям вот просто вот ты, и вот это он, и вы практически как одна душа. Особенно если это близко родственная душа. Потому что, опять же, круг первый, он может быть прям совсем тут, а может быть как бы ближе Сколько к там краю. человек в первом круге, на плюс-минус? На мой взгляд, несколько десятков, не больше. Душ. Душ, именно. да. То есть, опять же таки, кто-то воплощен, кто-то нет. Да. Мгм. Так. И вот эта суперсвязь, нужно ли ее искать условно? Вот, потому что многие хотят. Почему так Они популярна хотят, эта потому что история? они думают, что они встретятся, и у них будет все хорошо. Мгм. Я скажу так, оно может и будет все хорошо, но очень большая доля вероятности, что вначале будет все очень плохо. Очень плохо. Гораздо хуже, чем с человеком из второго круга. Поэтому многие мужья и жены живут из второго круга. Они во Типа втором так круге. спокойней, да? Так спокойнее. А первый круг, они бывают, знаешь, они бывают всю жизнь вспоминают про этого человека. Всю жизнь просто, что вот такой был. Но не восстанавливают отношения.
но очень вспоминают друг друга, у них просто бешеная связь, но они просто не могут жить вместе, чисто физически не могут. Но это зависит, опять же, от осознанности. Если осознанность высокая, у обоих, они смогут решить. Если не очень высокая, будет плохо. Ну смотри, уровень осознанности — это же тоже то, что нарабатывается. Да. Если человек работает над Да, собой, то если в паре оба нарабатывается. Но работают бывает, над что собой. второй не работает. Ну да. Ну вот и все. Вот, поэтому я к тому, что, ты знаешь, не факт, что нужно вот прям вот ждать здесь родственную душу, что вот она вот прям вот придет, и это будут просто фантастические отношения. Может быть такое, может быть. Слушай, ну это же Но тоже может и не не только быть. про романтические отношения. Вот родствен, как Про ощущается... партнеров, да, Да. тоже про детей. Вот если, кстати, это не партнерские отношения, а дружеские, например, Мгм. это может быть очень, очень сильный союз. Потому что там уже не проигрывается, понимаешь, в партнерских отношениях проигрывается много кармических узлов, в дружеских в меньшей степени. У вас меньше зон пересечения, Мгм. меньше каких-то зон, там, каких-то еще вещей, да. Вот в дружбе родственные души – это прям очень сильная штука, да. В каких-то родственных, но не партнерских отношениях, например, вот опять отец там и ребенок, или там мама Мгм. там и дочка, отлично. Отлично. Ну, слушай, подожди, вот смотри, ну, часто родители — это вообще такая история травматичная, скажем так, в любом А вот знаешь случае. что? Вот когда они прям родственные души, То нет, да? как будто вот, опять же, из того, что мы видели, Мгм. нет. Как Мгм. будто вот то, что мы видели, больше нет. Не знаю, с Интересно, чем да. это связано, но как будто бы больше нет. Их прям мало, но их мало. И вот те, которые есть, они довольно гармоничны. Чаще всего родственные души – это друзья, это родственники, но не прям супер близкие, и отношения. Вот родственники и друзья, там все супер. С отношениями, вот как я уже говорил, это прям вот такая Вот, история. ну окей, хорошо, давай вот в эту историю пойдем. Что смотри, Давай. мы же, как уже сказали, да, родственные души — это те, кто Мгм. вот кто прям первый круг, кто точно перед воплощением, да иногда и второй круг, Мгм. но все равно, кто перед воплощением друг с другом договариваются, Да, что мы конечно. пройдем тот или иной вместе этап пути, или вообще там на всю жизнь с тобой будем его Да. проходить. И даже бывает не на одну жизнь, но это уже отдельная история, да. Да. И вот как человеку понять, что он с той или иной душой договорился пройти какой-то там отрезок пути и в таком-то там статусе, в таком-то темпе и так далее? Слушай, это вопрос, он как бы, вот мне его задают из интервью в интервью. Наверное, из моих последний год, сколько там, 500 видео, именно за последний год, из них, наверное, вот реально видео, наверное, 100-200 мы записывали об этом. У меня ответ всегда один. Это, знаешь, из серии вот как понять, да, что там вот там условно там вот на небе вот звезда, давайте определим ее, там, не знаю, газовый состав атмосферы, еще что-нибудь, как это сделать, не имея никаких подручных средств, не имея ни образования в этой теме, не имея ничего, ни телескопов, ни каких-нибудь там радиоспектрометров и прочее. Честно, никак. Ну вот никак. Нет, ну ты же умеешь, вот знаешь, никак. расскажи Нет. нам. Если, Ты опять имеешь в же... виду, что нет каких-то признаков то физической есть реальности на это? Да, именно. То есть ты говоришь, что вот условно, если человек совсем не в этой теме, определить что-то, это же, то есть все равно эзотерика, как ни крути, это наука. Это наука, это как бы, это практика, это раскрытие своей чувствительности. Определить там что-то, не имея чувствительности, Ну смотри, нарабатывать чувствительность. да, но чувствительность тоже, она бывает разная. То есть вот та же самая история, да, бывает, что к человеку тянет, Мгм. но, например, ты говоришь, что это могут быть тяжелые отношения. Это может быть родственная душа с первого круга, а может быть не с первого. Это может быть твой супруг, а у вас там, например, тяжелые отношения Да. или нет. То есть как бы огромное количество факторов, да, каких-то физических, по которым непонятно, как там на Непонятно. самом деле. Просто по факторам, без чувствительности, без захода на их души, без сопоставления, без глубокого просмотра вот туда вот То вверх. есть прям вообще нет каких-то критериев, что если там вот так и вот так, например, там, если тяжело начинаются отношения, значит, это родственная душа. Если легко, значит, второй круг. Нету такого, да? 100% нет. Прям 1000%. Потому что, смотри, легкие отношения, что это может быть? Это может быть дух из второго круга, который к тебе пришел в легкости прожить с тобой жизнь. Это может быть дух из первого круга, который, опять же, пришел с тобой в легкости прожить жизнь. Возможно, у тебя жизнь отдых.
А возможно, это оно сейчас легко, а потом будет вообще нелегко. Может быть, это просто отдых перед тем, что дальше будет все плохо. Такое тоже может быть. И это может относиться к первому Бывало, и да. ко второму кругу. Вот. Потом, например, если все очень плохо, это может быть и второй круг с дикими кармическими отягощениями, даже с какими-то магическими влияниями. Почему нет? Ой, да, такое тоже бывало. Вот. Может быть, это кто-то из первого круга. Это может быть из первого круга, но опять же с какими-то жесткими уроками, и это должно в итоге привести к тому, что вы расстанетесь и пройдете эти все уроки, и потом расстанетесь. А может быть, нет. Вы пройдете эти уроки, и потом будете жить до самой смерти еще 10 жизней вперед. И такое тоже может быть. И он может быть из первого круга, а может быть из второго. Вариантов миллион. То есть вообще прям ни одного критерия. Вообще. Ну вот только ты говоришь, вот эта связь, да, какая-то Связь. очень Сильная чувство связь. очень сильной связи. Сильная связь. Ощущение вот прям глубокой сильной связи. Но опять же, для этого нужно, чтобы человек чувствовал это. Чтобы он мог отличить, например, сильную связь от какой-нибудь магической наведенки. Ну или вот, каких-нибудь вот приворотов тоже, да, там кто-нибудь условно, скажет, да? ну вот это классическая травматика, вот у тебя Или там от травматики, какой-нибудь да. папа был холодный, вот да. ты нашла себе какого-нибудь там избегающего, Да, и избегающий думаешь, что у вас там тип личности. суперсильная связь. Да, именно так. И такое может быть. И То есть такое. нету такого, что какая-то корреляция, что даже если есть вот эта травматика, да, то это, например, 100% все равно какая-то близкая душа. Это может быть просто травматика. Это может быть просто травматика, и ты осознанно выбрал пройти этот опыт, это испытание с тем или иным человеком. Видишь, жизнь, она очень многогранная. Вот опять же, мы отсмотрели вот просто тысячи фотографий, миллиарды комбинаций могут быть. Миллиарды. И поэтому я как раз вот не люблю вот эти вот темы, типа там 5 основных признаков. Тут нет, топ-5, да. Топ-5 основных признаков. Я иногда писал и тексты раньше, там хотя бы я хоть как-то пытался расписать это. Топ-5 основных признаков того, как, не знаю, там, как понять, что вы с мужчиной до конца. Пункт 1. Мужчина оказывает вам внимание. Пункт 2. Мужчина про вас рассказывает своим друзьям. Пункт 3. Он носит вам цветы. Это вообще Знаешь, не... такое, это вообще не... желтая пресса в дзене. Да. Ну, то есть это вообще, ну, нет здесь никакой глубины. Да. Никаких родственных душ. Никаких родственных душ. Поэтому по родственным душам, вот если человек действительно обладает чувствительностью, если он чувствует свою душу и души окружающих людей, обладает осознанностью, то тогда он сможет понять, собственно, что это за душа перед ним, какие у вас были пересечения, а в идеале, какие у вас были пересечения по прошлым жизням и какие у вас были пересечения по там вот, возможно, наверху, и что вы запланировали для себя, это прям совсем в идеале, на эту жизнь. Вот. Да, вот это, кстати, самое сложное, потому что, вот, ну, или, по крайней мере, для меня Это самое сложное, увидеть, это для всех так. увидеть прошлые жизни не трудно, даже работу в Австралии не так Да. трудно, а вот именно вы задачи, что запланировали, нужно да. сделать. Причем вот я иногда вижу это как какое-то вот тоже очень все эфемерное, что вот какой-то энергосгусток, например, что нужно что-то сделать совместное. Блин, ну это такой разброс, типа что можно сделать? Можно что угодно сделать. Да, Можно да, детей да, сделать, да. можно проект сделать, можно Да. да чего угодно можно сделать. Ну, а иногда вообще, ну это да, это вопрос практики. А можно сделать травму друг другу. Ну, Иногда даже физическую, да. ну, такого я не видела. И хорошо. Так, ну хорошо, но опиши примерно, как вот в твоей школе ты обучаешь это смотреть? Вот эти тонкие моменты. Смотри, то, что ты говоришь, это у нас получается техника контакта с родственными душами. Это вторая ступень. Это вторая ступень. В начале нужно в целом научиться нарабатывать связь с духом, связь с высшим я, связь с истинным я, раскрывать сердце, чувствовать вот, собственно, вот эту энергию твою собственную. Опять же, я напомню, для меня высшее я — это самое честное, самое искреннее, самое правильное, на мой взгляд, самая глубокая техника, которая позволяет прикоснуться вот именно к себе, без эгрегоров, без потоков, без каких-то
каких-то там путей, подключек и прочее, прочее, да, ваша собственная энергия. Меня на самом деле всегда удивляет, почему людей тянет, типа, знаешь, в какие-то другие энергии, Эгрегориальные. если у тебя это есть. У тебя есть. То есть внутри каждого человека есть огромный, как знаешь, как сундук с Мгм. бриллиантами, а он думает, я вижу там маленькую золотую монетку, наверное, мне вот туда. И он уходит вообще в другую сторону, хотя у тебя внутри этих золотых монеток целый сундук. Бери, пользуйся, тебе хватит, всем твоим родственникам хватит, вообще всем твоим детям хватит до конца жизни, да, как говорится, жить безбедно в прямом смысле этого слова. И в физическом, и в духовном. Вот. И контакт с высшим я для меня это как вот сундук, как раскрытие твоего собственного сундука. Там столько всего. Любые практики, любые можно сделать на высшем я. Любые, абсолютно. Начиная с ответов на вопросы, начиная прям с глубоких трансцендентных состояний, которые меняют кардинально отношение к жизни. Четкое понимание, куда двигаться дальше, там вправо или влево, ходить, не ходить, делать, не делать. Глубокие вопросы прошлых жизней, предназначений, запуски желаний, событий. Все можно делать через высшее я, абсолютно все. Но люди не все про это слышат. Ну вот надеюсь, что сегодня, возможно, да, такая небольшая капелька в этот вот море, и кто-то меня услышит здесь. И я занимаюсь этой темой 20 уже с чем-то лет, и школе 13 лет как раз вот, да, в этом году. И первая ступень у нас – это 6 месяцев занятий, прикосновение к высшему я. Прикосновение к высшему я, в начале работа с блоками, с установками, с основкой внутреннего диалога, с установками, не с остановками, а с установками после остановки внутреннего диалога с эго, с эгрегорами, вообще как вот это все, вот весь внутренний мир наш выглядит, как с этим разотождествляться. Потом начало вот этой глубокой мистической практики, получается, контакта с высшим я, потом ответ на вопросы простые, ответ на вопросы сложные, большое путешествие, в том числе то самое предназначение, прочее, прочее, и потом в 6 месяце все, что не вошло в первые 5. Это первая ступень, потом вторая уже ступень, и вот на второй ступени мы в том числе, у нас есть отдельное направление, контакт как раз вот с родственными душами, чтобы понять, а вообще кто вокруг нас родственная душа? Она прям родственная или она не родственная? Это родственная или дружеская? А какие у вас были пересечения в прошлых жизнях? А были ли они? Это очень увлекательно рассматривать всех своих знакомых. Ты прям столько прям интересного начинаешь Мгм. выкапывать у них, то есть там, а с вот этим вот тут, а с вот этим вот тут, а вот это прям родственная душа. И вот, как я уже говорил в прошлом видео, у меня многие ребята находили в школе прям родственных душ, вот прям родственных душ, потом общались много лет. Так что да, это очень увлекательно и очень полезно, потому что ты, во-первых, начинаешь чувствовать, что ты не одинок, ты четко понимаешь вообще, где, что и как. У тебя слетает куча таких, знаешь, чисто ментальных блоков, каких-то обид по отношению к кому-то. Это все улетает вообще в мусорку, как шелуха. И наоборот, ты начинаешь сильнее ценить вот прям своих родственных душ, еще сильнее ценить. И, возможно, если раньше ты как-то их отпинывал, то теперь ты начинаешь прям вот вокруг вас строить еще более крепкий союз. Ну вот да, я как раз хотела спросить, что, ну, вот понятно, что это все очень интересно, а чем вот, ну, зачем вообще просматривать, да, кто, где, какая душа, кто как к кому относится? Какое-то прикладное Ну, дает прикладное, в ли? первую очередь, ты становишься человеком вечности. У тебя на уровне психологии, у тебя немножко тебе становится легче, спокойнее, как-то комфортнее, гармоничнее. Ты лучше себя начинаешь понимать, потому что ты видел, как ты себя вел в прошлых жизнях, потому что многие же думают, что они белые и пушистые, потом там оказывается, что вон, человек съел, вот этого там убил, да, вот этого там еще что-то замучил. Вот. Но, естественно, ты видишь и много хорошего. Ты видишь, например, себя вот в этой ситуации, в этой ситуации, в этой ситуации, в этой ситуации. Ты начинаешь лучше принимать свои теневые стороны. Ты понимаешь, что в этой жизни ты, в общем-то, очень даже неплохой по сравнению с тем, что было в прошлых, как вариант, да? Ты еще лучше, еще сильнее начинаешь ценить жизнь, как бы это вот странно бы не звучало. Еще сильнее ценить жизнь, еще больше понимать себя, свои поступки. И в этой жизни тоже ты начинаешь лучше понимать свои поступки. Лучше понимать, кто вокруг тебя. Какие-то ваши совместные истории начинаешь вспоминать. А если вы прям оба сильных практика,
вы прям рассказываете друг другу примерно одни и те же истории. Это очень интересно. Ой, да, вот это тоже это отдельный вид искусства, Отдельный вид конечно. искусства. Типа, а ты помнишь, как вон там было? Да, а потом кажется вот так. Да-да-да, а потом было вот так. И это очень интересно. И ты на самом деле ты находишь ты снова переоткрываешь для себя многих друзей, многих знакомых с разных как бы черт, с разных сторон. Ты начинаешь понимать, что от этого ждать, для Что чего вы нужно встретились, делать, что вот, наверное, нужно да. делать в том числе, Вот да. это, наверное, самый такой волнующий вопрос людей, что потому что, ну, всегда много в поле кого-то, да, Мгм. людей каких-то, с которыми можно там и бизнес сделать, или там чем-то помочь, или как-то сближаться, не Мгм. сближаться. И вот этот вопрос, что а что делать вот с этим, а что делать вот с этим? Мгм. Почему с этим нужно строить бизнес, а вот с А с этим вот не этим не нужно? нужно, да. И причем не Да. от ума, а вот именно вот этом глубоком восприятии, а кто вы вообще такие, да. У меня было, кстати, много вопросов, а почему вот этот ведет себя так? Мгм. Почему вот этот вот так выглядит, а почему вот этот вот так? А там все становится понятно, вообще все абсолютно. У Мгм. меня есть, кстати, один друг, очень близкий, мы как-то снова с ним сейчас сошлись, у него прям вид, я ему все время говорю, у тебя вид, как будто ты рыцарь, вот вылез прям из средних веков, а у нас с ним как раз и рыцарские были прошлые жизни. Сражение. Мы скакали с ним на лошадях, у нас было такое довольно крестьянское происхождение в средних веках, такие два напарника, два рыцаря, очень много было интересного, всякого разного. Вот, я начинаю это вспоминать, по чуть-чуть ему тоже рассказываю. Мгм. Но вот гораздо более интересно, что ты можешь понять, что вот даже помнишь, мы с тобой обсуждали, Мгм. вообще, как интересно, я тебя нашла каким-то образом Через ангелов. через Как ангелов, раз да. через христианский отчасти Кстати, эгрегор, слушай, да. кстати, действительно. Да, но сам факт, что вот я когда это нашла, первое вот, что я помню, что тогда сказала Илье, что вот кого надо снимать. То есть вот этот вот Мгм. импульс, что... Что сказал Илья? Слушай, ну он не был против, Не по-моему, против, насколько да? я помню, да, но мы же потом поехали знакомиться потом с Да-да-да, вами, да, то да-да-да-да. есть было интересно. Хорошо. Он, возможно, не читал текст, Мгм. а он просто как бы доверился Ну мне. да, ну все равно, как бы все было в потоке, да. Да-да-да, то есть я к тому, что вот, допустим, это импульс, да, что я четко почувствовала, что вот там тебя надо снимать, что Мгм. вот тот человек, кого я искала. Я же искала именно чистых проводников. Я парочку там поснимала, и хрен пойми кого. А потом вот, ну, у меня было вот Мгм. это вот, что нет, я не хочу вот этот сброд снимать, я Мгм. хочу снимать вот тех, кого мне не стыдно будет представить, да, людям, что это действительно чистые практики. Мгм. Это не какая-то история, где вам тут сказали одно, а потом просто с вас там деньги Мгм. содрали и какую-то фигню продали. Или там в какой-нибудь эгрегор затащили, где потом откаты больше, чем по пользы. Ну и так далее. Или просто искаженную информацию не хотелось транслировать. И у меня было вот это чутье, да, что вот это оно. Но бывает же такое, что, во-первых, не у всех такое, а бывает, что и я вот стою и смотрю, вот там есть даже в плане съемок. Вот есть люди, да, кого потенциально можно снять. Мгм. Вот кого снимать, кого не снимать. Вот Мгм. здесь вот много интересных То же самое моментов. можно посмотреть и по родственным душам. Но здесь уже можно, смотри, здесь уже можно и посмотреть по родственным душам, и по возрасту духа, и по личности духа, вообще для чего он сюда пришел. Тут уже вот все мои вот эти основные направления из второй ступени. И проявленность духа. Проявленность духа. Мы видели огромное количество учителей, у которых искра была зажата в эго, во всевозможных установках, блоках. Это все как бы Да, есть. это вот то, что ты вот проговори здесь тоже. Мы сейчас в другом видео Данилове рассказывал, Да. что составили твои Ну, ученики. они составляли именно возраст духа, но Мгм. я сейчас говорю именно про искру и блоки, то есть про проявленность. Но все равно, что духовных Проявленность духа. учителей вы Их просматривали, тоже мы прямо просматривали проранжировали. очень много. Мы смотрели их на возраст духа, мы смотрели их на проявленность души. И вот, опять же, возраст духа у всех разный. У некоторых прям очень высокий, очень осознанный, очень мудрый. У некоторых, ну так, Очень все высокий, это 50, сколько вот возраст духа? Вот 40. 40. Ну вот понимаешь, тоже кто-то сейчас подумает, может, им там 100 лет А возраста 100 лет духа. 100 не может быть, потому что в системе 0,80 это 80 финальная Не, точка. ну условно, я к тому, что даже если мы берем возраст духа от Половина 0 до цикла, назовем 80, это так, половина цикла вообще вот этого вот глобального цикла мгм. возраста духа, да, половина. Наверное, более Половина. старшие души здесь и не Они не воплощаются, воплощаются. просто здесь У нас очень смысла как бы нету. Вот такой 40 уже смысла нету. Ну так, с большим натягом. чисто на миссии, да, Чисто на миссии, приходит. да. Мгм.
Так, хорошо. Вот смотри, тогда такой вопрос. Стоит ли, вот, допустим, человек уже посмотрел, да, вот научился твоей практике, да, или хотя бы чувствует, ну, например, да, вот понадеяться на свои способности, чувствует, что вот это его родственная душа, вот это там второй круг. Стоит ли человеку переводить, пытаться как-то, им возможно ли это вообще сделать, душу А, из второго круга в В первый, первый. например, или еще Слушай, нет, как-то? это само собой Мгм. происходит. Мы часто видели, например, движение от второго круга к первому кругу. Мгм. Вот условно, вот есть круг, там второй, есть первый, и прям вот ощущение вектора движения от второго к Мгм. первому. А есть наоборот, от первого ко второму, но это реже. Мгм. Чаще все-таки вот первый круг, они как-то уже На сближение, скомпоновались, да? и все, да. Мгм. Иногда к ним вот кто-то приходит из ближнего второго, да. Мгм. Иногда, наоборот, кто-то отходит чуть-чуть. Ну, то есть какие-то специальные усилия Нет, прикладывать для нет, этого нет, нет. А абсолютно ты не ничего не нужно? сделаешь. Это нарабатывается множеством жизней. Это просто в веках. Это не Мгм. одной жизнью, это прям много жизней. Хорошо. А вот искать таких душ намеренно стоит ли? Ам, Вот просто ты не поверишь, какое количество ко мне я людей знаю. приходит с запросом, С когда стала запросами. работать с людьми активно, да, Ты знаешь, что нету ты родственных душ, я знаешь, не на чувствую, самом типа. деле у всех есть родственные души. Вот, Они просто именно, их не видят. именно. Они их не видят. Вот ко мне тоже многие приходят и говорят, что нет родственных душ. Они есть. Просто мы, опять же, мы думаем, что родственная душа это вот о, родственная душа светлая, такая Бабочки, чистая, цветочки. бабочки, цветочки, вы все понимаете друг друга. А вот этот вот козел, назовем его так, да, который меня вот просто, вот вообще просто об меня вытирает ноги, это вот, ну, это ужас же. Абьюзер А может какой-нибудь, быть, да? это и есть родственная душа. То есть Самая может быть близкая. Может такое, быть, да? конечно. Мы уже с тобой сегодня как раз про это говорили. Ну, то есть Может вот прям быть. что какие-то вот там тоже там у женщин С часто жесткими запрос, уроками. какие-нибудь нарциссы сейчас такие популярные, надеюсь, что стихнет скоро эта популярность, там нарциссы, абьюзеры, кого у нас там еще не любят, психопаты. Они То тоже есть, могут быть родственными то есть это душами. может быть Это родственная не душа, да? оправдывает их, естественно, нарциссизм, Не, понятное психопатизм, дело. но это может быть тоже родственная душа. Человек ищет родственную душу, она вот перед ним То есть я к лежит, тому, что может прям один сидит, человек, это и женщина, мужчин касается, может прям издеваться, и может и это быть родственной может быть душой. родственная Может быть. душа. Но при этом с ним, скорее всего, будет очень сильная связь. Да. И от этого вдвойне обиднее. Ну, логично, поэтому почему и говорят, что не могут там по 10, по Да, 20 лет уйти из каких-то ужасных историй. да, именно так. Именно так. К сожалению, это так. Поэтому, опять же, поиск родственных душ, вот именно родственных, ты знаешь, бывает, что из второго круга тебя больше в этой жизни понимают, чем из первого. М. И такое, может быть, просто в первом круге очень большой потенциал. Непонятно, Так, как он ну-ка. будет выражен. Вот давай вот здесь поподробнее, что за большой потенциал, что ты имеешь в Большой виду? потенциал очень глубоких отношений, но и очень тяжелых отношений. И тут уже зависит от того, насколько Выбирается, хватит да. осознанности у того и у второго. Ну, давай И ради раскроем эту каких? тему. Вот что значит глубоких, что значит тяжелых? Вот прям Ну, на слушай, если я примере. буду приводить примеры, нас YouTube нам забанят. Что ты собираешься там такое рассказывать? Нет, ну разные. Возьми любые какие-то максимально абьюзивные, нарциссивные отношения, и они могут быть из первого круга, это могут быть родственные души. Да, и ты имеешь в виду, в чем там потенциал? А потенциал в понимании друг друга. Но только при условии, что люди При будут условии, что они трудиться. будут осознанны и будут трудиться, да. И не будут Ну, использовать нарциссизм и это осознанность понимание. это вообще что-то, Это правильно, да. ну, как Это бы. абсолютно противоположная история, да. Мой основной месседж Мгм. это то, что люди ищут родственные души, и почему-то думают, что родственные души это обязательно высокие духовные Что-то отношения. бабочки, цветочки, Да, короче, вот не легкость. факт. Да. Вообще не факт. Хорошо, тогда в таком случае стоит ли искать этих родственных душ с первого круга или ну их нафиг тогда? Я Если скажу что-то так. пошло. Это все равно там это твои родственные души. Вне зависимости от того, как они тут себя ведут. Мгм. Там это твои родственные души. И поэтому я бы не стал бы их прям искать. Они сами Мгм. тебя найдут. Но я бы их постарался бы не пропустить, Мгм. потому что какими они бы ни были, они все равно будут нести очень высокий оттенок вечности. Вот тот вот. И этот оттенок вечности, он в том или ином виде, он поможет на духовном пути. Мгм. Вот так.
Каким образом? Неоднозначно, да? Тут? Нет, я тебя поняла. То есть ты имеешь в виду, что именно на духовном пути, то есть для того, чтобы там я как душа Да, именно развивалась, да, прошла какие-то свои уроки, да. то вот эта родственная душа именно из первого круга желательно, да, что Мгм. она именно очень этому поспособствует, Да, даже если это будет какой-то болезненный да, опыт. именно так. Мгм. Даже если это будет болезненный опыт, да. То есть, получается, вот эти души, они могут так через кризисы, скажем так, В том нам числе, да. помогать развиваться. Не могут, а они так часто и делают. А как, ну вот с такими, допустим, родственными душами, да, вот в кризисных таких историях, как-то возможно сгармонизировать эти отношения, что-то Да, сделать? да. Вот если оба принимают решение все-таки, они понимают, что они родственные души. И, кстати, ты знаешь, вот это вот глубокое понимание, что вы родственные души, и там вы Мгм. на одной стороне играете, и очень близки друг к другу, и никто супер ближе вас нету, что вы прям реально, вы близкие люди. И что вот так вот вести друг по отношению к другу, ну, это дикая неосознанность и растрата своего высочайшего потенциала. Вот если оба это понимают, что ближе-то вас, роднее-то нету больше никого на этой планете, оба осознанно это понимают, и начинают работать, оба, вот тогда это могут быть фантастические отношения. Хорошо сказал. Я задумалась. Задумалась и плыла. Ну, продолжай. Все. Вывези как-то историю. Но может быть все-таки такое, что, допустим, родственные души вот вообще не воплощены, или Да. человек вот, И ну, помогают оттуда сверху, да, помогают да, оттуда. конечно, могут. Родственные души могут быть ангелами-хранителями в том числе. Они могут помогать, они могут наставлять, они могут прям вести, поддерживать, вот прям хранить в том числе и даже физически. Вот я рассказывал, да, что у мамы, у моей прям была такая история, она лезла по горам, и на нее камень сверху полетел. И она говорила, вот я прям вижу, прям на меня летит камень. Он сейчас прям на голову, бах, и все. И она в то время особо в эзотерику не верила, там, ну, как бы вообще там это был СССР, там все были атеисты, уж как бы совсем не эзотерики. Но она говорит, камень вот летит, а потом вот так просто берет, и его кто-то отводит, и он вот прям вот буквально вот так вот камни не летают. Слушай, ну хорошо, И ты падает хочешь вниз. сказать, что это И у родственная нее было душа? ощущение, у нее часто было ощущение в ее жизни, что ее прям вот хранит родственная душа. В разных ситуациях. Подожди, и ну здесь давай, тоже. я сейчас снова буду заземляться. Давай. Каким образом это на физической Осуществимо? реальности это осуществимо, да? Ну, Ну, душа есть сидит способы. в астрале там. Есть способы, как уплотнившись, влиять ситуативно и вот так вот как бы ситуативно и конкретно на конкретные предметы. Можно влиять. Ну, Можно. то есть это условно При какой-то большом желании. ангел-хранитель был, Да, да? Или да, что-то да. типа Это того. он и есть. И очень часто родственные души, это как раз часть из них встают в позицию ангела-хранителя. Опять же, не всегда бывает ангел-хранитель представленный. Кстати, по поводу ангелов-хранителей, там еще есть интересная тема, они часто меняются. У тебя, например, ангел-хранитель, вот, возможно, ты сама это наблюдала в себе, ты, например, ты вот чувствуешь, там есть некая команда, которая тебя хранит, да, на определенном периоде времени. А на следующем периоде времени начинается новый период, команда меняется. Это еще зависит от того, в какую ты идешь сферу, Да. условно. Если ты меняешь, например, реализацию, Да. или меняешь иногда там семью, ну какие-то вот такие, Да. знаешь, ключевые, может быть, даже страну. Я вот это не смотрела, но вот с Да. реализацией это точно связано. Больше с реализацией, чем со Вот, страной. мне тоже так кажется. Когда ты меняешь сферу деятельности, вот там прям реально под тебя собирается новая команда. Как будто ты, когда заходишь в какие-то новые эгрегоры, Да. новые вот Да, какие-то пространства, платформы, под тебя могут прям пересобирать, да, команду. Именно так. И это очень часто именно родственные души. Родственные души, хотя бы часть из них. Часть из них родственные. Часть из них как бы работники, ну, тех или иных, возможно, эгрегоров, тех или иных каких-то астральных пространств. Но часть из них — это твои родственные души, которые могут тебе в этом помочь. Ну, вот я говорю, люди часто тоскуют по своим родным, Да. по каким-то своим мирам. Вот что ты посоветуешь таким людям? Когда люди прикасаются к высшему «я», у них у всех первое ощущение, что мы вернулись домой. Мгм. То есть, ты знаешь, они больше
испытывает вот эти чувства даже, возможно, не по родственным душам, а в целом по вот этому вот полю ощущения, что ты дома, что вот это вот сопричастности всего со всем. И это первое, что закрывает контакт с высшим я. Вот у всех, у меня многие ребята, которые просто рыдали часами от вот этого соприкосновения с самим собой. Да, первый раз, когда ты туда заходишь, когда еще сердце очень закрыто, то там Ну, прям, да. много Да. плавится всего. Да. Да. Поэтому это вот один из путей. И тогда, к тому же, прикоснувшись к высшему я, ты можешь намного лучше понять, собственно, твои родственные души, где они, кто они. Вот этот вот путь пройдя, о котором мы говорили. И это лишь только малая толика этого пути. Сам-то путь, опять же, он огромный. То есть я прям Да. еще раз хочу повториться, что, на мой взгляд, опять же, контакт с высшим я — это самая глубинная практика, которая для меня, по крайней мере, закрывает вообще все. Вообще все, что касается любых тем. Ну, вот меня очень тронуло, на самом деле. Я почему-то раньше до этого, что-то не задумывалась. Я вот рассматривала какие-то отношения, да, человеческие, там, допустим, тоже родственные, неродственные души, но все-таки с позиции этого мира, что вот с кем что надо сделать, с кем какую карму развязать. Но когда ты сказал, что это именно вот этот потенциал Да. именно для духовного твоего роста большой, я такая думаю, Который хорошо бы это не интересно. пропустить. Да, вот это очень интересно. Хорошо бы не пропустить, да, действительно. А это трудно. В том плане, что какие-то наши вот эгоистичные... Тебе проще. У тебя неплохо настроен контакт с высшим я. Да, и при этом даже мне трудно, представляешь? То есть все равно это я же вот, я ленивый ученик у тебя. Я научилась и так, поскольку использую, чему научилась. Если практиковать, конечно, регулярно, вот как у тебя ребята ходят на занятия постоянно, конечно, это больше навыка в этом нарабатывается. Это вот я в этом всегда плоха. Да. Ну, я бы не стал бы на твоем месте бы наговаривать на себя. Да. Но ходить можно почаще. Я тебя очень редко вижу в онлайнах. Да. Если честно, я тебя давно не видел в онлайне. Ну, я как закончила курс, так и все. Так и все. Умеем, практикуем. Нет, я могу что-то просматривать, да, но мне нужно просто больше практики в этом. Чтобы именно на такие глубокие заходы. Я ленивая просто. Так что... Так, хорошо, давай последние вопросы. Давай. Что мы отчасти это уже проговорили. Все-таки что будет, если человек, он забивает, например, вообще на эту тему и живет, никаких родственных душ не ищет, и как бы... Он просто живет по некому, по некому сценарию, ради которого он сюда пришел. Он его в том или ином виде проживает, в том или ином виде использует интуицию, натыкается на те или иные грабли. Но честно, в последнее время просто так, не прикасаясь к высоким материям, прожить уже как будто все более сложно становится. Все больше идешь по сценарию программному, знаешь, вот то, что заложено как будто. Это да, но я хотел сказать, что сейчас вся реальность, она прям подталкивает к духовному развитию. Вся реальность. Через эзотерику, через духовные практики, через религию, через еще что-то, потому что сильно меняются общие программы всей планеты, нас прям толкают туда, прям толкают. Поэтому прям вот совсем забить, как ты говоришь, на родственную душу уже как будто бы не получится. Потому что, начнут какие-то события происходить, которые тебя прям вытолкают на духовный путь. Снова наши любимые кризисы, да? Снова наши любимые кризисы, да. Не всех и не всегда, но все большее количество человек сюда приходит, потому что, смотри, для духа процесс перехода от более вибрации от более плотных к более высоким, это же, опять же, это же новый, как это объяснить-то, это новый повод, чтобы развиваться, чтобы что-то новое узнать и получить, и поэтому большинство душ не преминует воспользоваться этой возможностью и все-таки запустить процесс духовного возрождения. Благо, в средние века, в новое время это было очень сложно, а сейчас это все проще. Поэтому вот прям, опять же, совсем отойти от этой темы как будто бы уже, прям не получится. Просто тоже вот то, что ты говоришь, вот я не люблю вот эти просто слова, переход на эти высокие вибрации, вот то, что, как мне видится, да, в том числе то, что и сейчас происходит, когда нужно отпустить, это легко сказать, не так легко сделать, но разотождествиться, отпустить, прожить какие-то пласты вот этой боли, привязанностей, излишних ожиданий, обид и вот всего, что тоже не одну жизнь копилось,
как будто бы сейчас ты, условно, это как мне видится, да, что ты, если не идешь в такие истории, то у тебя просто сценарии, которые карма вот это завернулась, как вот по вот этим Ну, всем как историям, будто бы да. и оно тебя полощет вот так вот просто одно за Снова и другим, снова, да. пока ты не начнешь что-то с этим Да, делать, да, да, то есть ты просто повторяешь эти сценарии, то есть вот есть у тебя эта боль какая-то непрожитая или привязанность, там, опять же таки, в силу магического воздействия или не Мгм. магического какого-то, Любого. да, но привязанность излишняя, то есть вот эта вцепленность как в материю, так и в человека, и ты просто вот этот сценарий крутишь, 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 крутишь. Когда ты соприкасаешься вот с чем-то, да, о чем ты говоришь, то оно потихоньку начинает как бы растворяться, распускаться. И то есть в духовный путь, ну, как я вижу, да, он вот с этой точки зрения в этом, что ты даже как дух потихонечку отпускаешь какие-то вот эти истории. Мгм. Тут отпустил, тут развязал какой-то кармический долг, тут сбалансировал взаимодействие с кем-то. Да, в средние века мы там все друг друга попереубивали, и мы Мгм. все с тобой, я уверена, тоже. То есть ты вот про Настю ты рассказывал, да, про свою жену, как вы там вообще, ну, в других мирах, по-моему, но что вы там В много с других ней... мирах у нас много было Много с ней сопротивлений, вот, да. да, воевали, и что только не было. И тем более, то есть у этих родственных душ тоже много же каких-то таких аспектов. И оно все лежит. И как бы, ну, ты пока не трогаешь, оно там и будет лежать, оно никуда само не рассосется. Да, это правда, да. Поэтому оно в том или ином виде начинает вылезать, возникать, да. И опять же таки, из-за того, что сейчас идет все-таки планетарная часть, и небольшой, но сдвиг, да, в сторону вот чего-то более лучшего мира, вот мы в видео про Россию тоже Мгм. говорили, там, про будущее, то это нужно, чтобы все люди, большинство этим занимались, большинство, Да. чтобы в это шли, Так, большинство, а все чтобы... больше и больше в это и идет, поэтому в этом плане как бы мы выполняем план. Ну, слава богу, да, слава богу. Ну что, друзья, спасибо вам большое. Наверное, сейчас все-таки пригласи еще секундочку, минутку на Давай, да. свое обучение. Давай, да. Кому откликается тема родственных душ и другие. И не только родственные да. души. Родственные души мы просто с тобой взяли, потому что мы не разбирали эту тему до этого. Родственные души — это как следствие, да, то есть основа это все равно, это контакт с Высшим Я. И я, как говорится, воспользуюсь этим случаем и искренне от сердца приглашу всех в самую крупную, в самую большую школу, ну, одну из самых больших школ, одну из самых давних школ по контакту с Высшим Я методом прямого разотождествления, без каких-то обрядов, подключений, эгрегоров и прочее. Прямой контакт, классический путь Адвайты, да, классический путь индуизма, буддизма в такой в новой обертке, в очень простой, в очень понятной. 80% доходимости у нас до результатов, ощущение дома, ощущение вот этого вот, да, света и теплоты, которая раскрывается естественным образом в процессе разотождествления. Всех приглашаю. Вы еще успеете, скорее всего, присоединиться к текущей льготной группе, но если вдруг не успеете, то можно через полгода присоединиться к новой льготной группе. Опять же, внизу все будет. И в том числе у нас еще теперь открылись новые места на VIP направление и первой ступени, и второй ступени целиком. Все отыщите внизу по ссылочкам. И причем VIP первой ступени снова с моей личной поддержкой, с созвонами и с направлениями. Все увидите. Как говорится, пользуйтесь случаем, потому что у нас последние 4-5 месяцев закрылось все. Теперь вот снова немножечко еще, пока есть мест на ВИПы, можете, опять же, да, воспользоваться этим и внизу отыскать по ссылкам. Вот, в том числе внизу будет книжечка по Высшему Я. Эксмо вышла в этом году. Ну и все возможные ссылки, который Алина решит туда вот разместить. Да, при этом вот тоже тут действительно важно, ты заметил, что ты закрывал, скажем так, личную работу в связи с тем, что огромное количество, просто поток был народа. И зная Данилу, ну, я не уверена, что это продлится долго. Я думаю, это не продлится долго, нет. Да, поэтому, как я уже в другом видео говорила, на випах Данила просто сдает себя в рабство и доводит, просто постоянно созванивается, доводит до контакта с Высшим Я абсолютно любого, помогает отличить я стараюсь. Ум, да, от ответов духа. Это я сама проходила этот путь. Спасибо тебе огромное за это. Благодарю. И да, прям действительно очень много отдает. У меня многие друзья тоже были на випах. И, короче, пользуйтесь возможностью, действительно, пока она есть. Потому что я уверена, что уже даже снять Данилу, друзья, я вот полгода ждала, чтобы с вами вот записать для вас эти видео. Поэтому
Я уверена, что долго эта лавочка открыта не будет. Не будет, А да. еще, кстати, да, то, что в том видео мы проговорили, это что теперь появилась возможность, я, кстати, не знала об этом, это VIP на вторую ступень. Да. То есть это вот эти Все направления второй направления ступени, все. про родственные души, про возраст духа. Про То есть возраст ты, духа все. грубо говоря, вот, кстати, расскажи, то есть ты будешь смотреть вместе с человеком, лично созваниваться и просматривать его, его родственных душ. В том числе, но им хватает групп на второй ступени, потому что мы в группах все друг дружку смотрим. Если нужно, естественно, мы с ними, да, мы смотрим и лично, но в основном они получают возможность ходить во все онлайны второй ступени столько, сколько нужно времени. Во все группы, да. Во все группы, их всего вот у нас сколько там, 7 получается, направлений: жизнь и творчество в истинном я, родственные души, личность духа, кто ты там, искра и блоки, проявленность, да, возраст души, контакт с трансцендентным и восстановление энергии. Восстановление энергии, проведение энергии оттуда вот сюда. Вот это очень глубокие практики, и они именно в онлайне, а потом в конце записи, после онлайнов, там нету предварительно записанных лекций, это всегда новый поток, всегда в онлайне, Живые и просто встречи. живые встречи, записи для тех, кто И не то смог есть, прийти. покупая вот этот VIP второй ступени, человек пожизненно может ходить во все группы, Во все группы второй онлайны. ступени и даже новых направлений, которые потом будут, да. Ой, ну вообще супер. И даже на курс Насти по экстрасенсорике и по изнанке. Она вот туда, в это предложение добавила. Ну все, это уже слишком много. Ну вот так. Хорошо, друзья. Очень рада, что у нас состоялись эти видео. Благодарю тебя, да, и благодарю вас за просмотр. Делитесь с теми, кому эта тема может откликаться, потому что в любом случае, вот мы уже в другом видео с Данилой говорили, что это все делается для вас, и поддержка на это идет отчасти свыше, и вы помогаете Очень сильно свыше. нам, да, реализовывать эту миссию большую. Я сама даже не знала, что это будет такой большой миссией, но с каждым годом убеждаюсь, что все шире, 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 масштабнее. И спасибо вам, что вы нам в этом помогаете. Все? Благодарю. Да, спасибо большое.